2004 год в Киеве побеждает Оранжевая революция. В это же время в Донецке зарегистрирована общественная организация ⁇ Донецкая республика ⁇ Так все и началось. Это была неформальная группа, но после того, как они создали общественную организацию, они пытались легитимизироваться, использовали для этого идеи Владимира Корнилова. Есть такой деятель из Донецка, который себя считает ученым, историком и так далее. После поражения Януковича на президентских выборах в четвертом году в Северодонецке был организован съезд партии регионов, на котором часто вспоминалась организация «Донецкая республика» и поднимали вопрос автономии Донбасса. Самым активным тогда был друг и соратник Януковича Борис Колесников. Тогда на него даже открыли уголовное дело за сепаратизм. Донецкие сепаратисты в начале 2000-х питались идеей возрождения Донецко-Криворожской Советской Республики, которая существовала на Восточной Украине с февраля 1918 по февраль 1919 годов и включала в себя Харьков, Луганск, Днепропетровск и Кривой Рог. Создателем Донецко-Криворожской Республики стал советский революционер Федор Сергеев, более известный как «Товарищ Артем». Современный последователь товарища Артема – историк Владимир Корнилов. Именно он в Донецке пытался воскресить его детище. Он объяснил, почему важна идея Донецкой Криворожской республики. Он таким образом научно пытался обосновать сепаратизм. И каждый год они отмечали возле памятника Артему свои праздники, это день основания ДКР, Донецкой Криворожской Республики. Туда приходило, ну, 10, может быть, 12 человек. И тут вдруг 1 марта 2014 года пришло 8 тысяч человек. Ну, конечно, никто в это не поверил, то есть это явно носило искусственный характер. Сегодня Корнилов бежал в Россию и теперь оттуда радуется якобы возрождению Донецкой Криворожской Республики. А на Донбассе к памятнику товарища Артема самопровозглашенное правительство Донбасса регулярно возлагает венки, считая его своим основателем. После того, как Янукович перебрался в Киев, общественная организация «Донецкая республика» росла не по дням, а по часам. Сепаратистская организация не пользовалась широкой поддержкой среди жителей Донбасса, но зато хорошо поддерживалась местными властями. Параллельно идеи сепаратизма прославлялись и в Донецком национальном университете, в котором учились практически все украинские политики, вышедшие из Донбасса. Половина преподавателей на историческом факультете имели пророссийские настроения и тому же учили своих студентов. Самые известные выпускники этого факультета Павел Губарев и Николай Левченко. Тот самый Николай Левченко, правая рука Рината Ахметова и Бориса Колесникова. Декан факультета Добров, он всегда был таким, то есть у него георгиевская лента всегда была больше, чем он сам, хотя он сам не маленький. Алексей Мацука тоже учился в этом университете и утверждает, что после прихода вооруженных сепаратистов в Донецк, часть преподавателей тут же переметнулись на их сторону. Черкашин пришел с оружием на факультет, когда захватывали Донецкий Национальный университет, и в ультимативной форме требовал от преподавателей, чтобы они перешли на сторону террористической группировки ДНР. Во времена Януковича на Донбассе параллельно с теорией сепаратизма активно развивалась и практика. Под Донецком были организованы лагеря по подготовке боевиков. Военизированные лагеря проходили на территории области фактически рядом с Донецком, начиная с 2009 года. В Марьинке есть определенные люди, которые являются воспитанниками детского дома, этого приюта, интерната. И мы обнаружили фотографии, сделанные в 2009 году, как эти дети вместе с коктейлем Молотова под флагом ДНР учились поджигать административные здания. Да у них были автоматы Калашникова, там проходили полностью закалку и воспитание Эти э, тех, кто сейчас является звеном ДНР. В 2014 в основном именно воспитанники этих лагерей захватывали админ здания в городах Донбасса. Чтобы вообще разобраться в этом в всем террариуме, наверное, этих лидеров так называемых, понимать одну важную вещь. На самом деле они ну, не являются сколько-то какой-то в большой мере автономными и самостоятельными фигурами. То есть все они так или иначе завязаны либо на местные донецкие элиты, вот, либо на Кремль. Но все же тогда все эти организации были очень слабые и малочисленные. Они никак не влияли на настроение в регионе. Потому что не было никогда ни фракции в Совете русского блока, ни какой-то другой партии пророссийской, не было газеты пророссийской никогда, не было никогда на нормальном уровне представления в медиа российского этого вектора. Соответственно, и не было его у, э, в массовом сознании в Донецкой области. Сепаратистские организации Донбасса не поддерживались у себя дома, зато поддерживались Россией. И именно они стали ядром сегодняшнего террористического движения на Востоке. Заседание в Ростов-на-Дону постоянно активность была, они постили на в соцсетях фотографии, они не скрывали никогда свои связи с Европейским Евразийским молодежным союзом или ЕСМ Дугина, которая формально была запрещена в Украине после того, как разбили герб Украины на, на горе на Западной Украине. И наконец-то весной 2014 года они получили от Кремля небывалую открытую поддержку, кучу денег и оружия. Ну и, конечно же, не слабое подкрепление живой силой.